Всем привет, вы на канале Отел Чим World. Сегодня я покажу ужасный пак. И вот, смотрите, какой у меня человечек. У меня такого нема, в редакторе нема. Ни... Человечек? Ну, я зашел в домик, и он у меня уже есть. Что это за пак, Аватар Ворд. Я уже боюсь вас. Такий человечек странный. Сейчас он сюда, а его нету. А где Сейчас я достану телефончик. Ну вот нормальные все человечки. Сейчас детину достану. Детину. А а, а чё она у меня белая? Она у меня белая. А была, а должна была цветом как мама, вот таким коричневеньким. Вы поняли? Вот таким. А чё она белая? Я не пойму. Ну, ладно, сейчас выйду Я и заново зайду. На тем то там планетку выключу и включу заходим в любую локацию, что достаем всех человечков, все нормальные, все живы, здоровы. ну маленькая там, нажимаем на планетку. сейчас еще раз заходим, это а, да, сейчас телефончик. теперь малышка нормальная, короче, это такой ужасный баг. я не знаю, что это было. Ну, короче, просто зашла в домик, и тут такой человечек. Аватар Ворлд, Это вы нарисовали? Я реально это не рисовала. Я просто зашла, и у меня такой был. Если у меня, например, дитина, то... Как он вырос? Ну, я рассказала вам новый пак. И еще у меня был пак, такой еще заходишь, телефончик там, там, где редактор такой... Там такие человечки намалеванные. И там такие э, вылазят из квадратики своих. Отмалеванные головы, новые вылазят из квадратика. Вообще нема пустой. У меня такое было. Ну ладно, я вам на новинку. Всем пока-пока.